Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим сегодня отливочку на такую тему. Итак, загадайте на себя, спросите еще раз. Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь открывает, на порог ступает. Что? Итак, гремит, стучит, на пороге стоит. Человек. Сразу обрисовался у нас маленький такой человек. Либо здесь кто-то из пожилых людей, может быть, это родители, бабушки, дедушки, например, там, да. Либо человек, который на данный момент, как-то себя чувствует, может, не очень хорошо, либо настроения нет, либо человек приболел здесь. Поэтому так вот выглядит немножко очень странно, как-то растрепано, знаете, вот как будто бы состояние такое, не то чтобы мучительное, но что-то беспокоит этого человека. Вот он к вам идет буквально. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, хорошо. Стучит, гремит, на пороге стоит. Так. Смотрите, я обрисовалась два якоря. Знаете, у меня такое чувство, что вы очень долго-долго шли каким-то переменам, изменениям к лучшему. Вы стремились, вы работали, вы что-то улучшали в своей жизни, чтобы достигнуть какой-то стабильности, да, получить что-то. И я здесь вижу, через какие-то преграды вы наконец-таки добиваетесь стабильности, какого-то комфорта, может быть, на работе, либо дома, например, да. Но здесь я вижу, наконец-таки все. Уже можно, знаете, как взять этот якорь и уже и опустить и приземлиться. Все, вы уже будете уверены, что ничего не изменится, и все уже будет как-то стабильно у вас. Поэтому здесь новости какие-то и улучшения у вас идут в плане дома, в плане работы. Так, хорошо. Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь открывает, на порог ступает. Смотрите, на порог ступает здесь как женщина с ребенком, как будто бы к вам кто-то придет. Гости, либо это подруга ваша с ребенком, либо, может быть, не знаю, сестра с ребенком, да? То есть такая ситуация. Здесь однозначно вижу ситуацию, когда здесь уже буквально к вам мчатся люди. Угу. Так, хорошо, смотрим дальше. Смотрите, собачка у нас обрисовалась. К вам стучит, как говорится, новый знакомый, новый друг, новое общение, новая переписка, все, что новое, да, вот это к вам уже стучит. Но знаете что, здесь не торопите сразу открываться каким-то малознакомым людям, потому что здесь человек может быть такой, знаете, как болтливый, поэтому здесь меньше всего говорите о себе. Узнайте человека хорошо, а потом уже как бы рассказывайте о себе все подряд. Потому что здесь человек очень такой подозрительный. Не зря у нас так огонь загорелся, то что проявите внимательность к новым знакомым. Так, следующий момент. Смотрите, я увидела здесь ангелочка. Ангелочек нам может говорить о том, что какая-то ситуация разрешится в вашу пользу. Именно та ситуация, которая вас сейчас волнует, которая вас беспокоит сейчас. Вот подумайте, что вас на данный момент беспокоит, либо кто вас беспокоит. И вот каждый для себя услышит именно то, что вас успокоит. Вот ангелочек вас успокоит. Здесь что-то хорошее прояснится, все будет хорошо. Идет как спокойствие. Что-то узнаете, вы уже успокоитесь. Вот так вот. Смотрите, сколько монеток. Хочу вас поздравить. Здесь идут к вам, не идут, а к вам будут клеиться финансы, будут денежки притягивать. Благодаря вашей энергии вы будете притягивать к себе деньги. Вы сейчас как-то делаете все правильно, как-то обдуманно, и за счет этого вы будете притягивать в свой дом деньги. Либо вы здесь постарались, да, наладить свою финансовую сферу, и вы это почувствуете скоро. Язык заплетается. Поэтому здесь я вижу, что Вселенная вам даст то, что вы заслужили. Деньги за ваш труд.
Также смотрите, здесь увидела отец, ребенок и мать, а над ними ангел. И здесь, знаете, такое чувство, что, может быть, у вас родится ребенок, например, да, вы, может быть, молили высших сил давно об этом, не зря у нас ангелочек прорисовался. И здесь я вижу, что вы будете услышаны. Возможно, Новый год вам подарит именно ребеночка для тех, кому это актуально. Потому что здесь я вижу семья, счастливая семья. Вас будут высшие силы оберегать, вашу семью. Вселенная хочет, чтобы вы были именно с тем мужчиной, которого вы любите, который любит вас. И здесь я вижу, все будет у вас складываться наилучшим образом. Потому что ангел над вами. Вы можете успокоиться, вы можете довериться Вселенной, потому что здесь все у вас будет хорошо. Также смотрите, монетки, здесь какие-то деньги к вам будут идти, и легкие деньги, и заработанные вами, да, денежки, то есть какие-то подарки денежные, какие-то бонусы, что-то сверху еще к вам будет падать. Не могу сказать, что какие-то миллионы здесь, да, миллиарды, но здесь будет то, что вас будет ежедневно радовать, то, чего вы не ждете совсем сейчас. Я говорю, вы сейчас правильно все делаете. За счет ваших правильных действий вы будете притягивать финансы. Угу. Вот как-то все здесь продумано, обдумано у вас. Вы на правильном пути. Следующий момент. Гремит, стучит, что на пороге стоит. Вот почему я вижу, что кто-то в вашем окружении есть, кто на вас пальцем тычет. Здесь я с уверенностью хочу сказать, что есть тот человек, который за вашей спиной говорит о вас и не очень хорошо. Лицемерный человек, поэтому любитель улыбаться в глаза, а за глаза и за спиной обсуждает вас с другим человеком. Вот такую ситуацию здесь я вижу. И, возможно, вы что-то узнаете. Это как-то прояснится ситуация. Вам будет неприятно, но вы укажете путь, как говорится, куда подальше вот этому человеку. Потому что здесь вы будете направлять. Иди туда. То есть, поняли, да? Будете послать куда подальше от того, кто вас обсуждает. Вот так вот. Вы об этом узнаете, вы это почувствуете, вы это как-то столкнетесь с какой-то ситуацией неприятной, да? Но вы сразу покажете, куда этому человеку идти. И как далеко. Так, следующий момент. Смотрите, здесь телефонный разговор, телефонная трубка обрисовалась. Очень приятные будут беседы, очень приятные будут разговоры. Очень много идет букв, как будто бы, знаете, с кем-то давно не общались, не переговаривались. И очень много будете о многом беседовать с кем-то по телефону здесь. Я увидела. Еще и девушка какая-то, женщина. Она может быть чуть-чуть старше вас, но идет опять же она к вам с хорошим известием, с мини-подарком каким-то, либо от нее вы что-то узнаете очень хорошее. Тоже общение идет с ней, общение, встреча. Угу. Вот такая здесь ситуация у нас. Так, что у нас здесь еще? Гремит, стучит, на пороге стоит. Смотрите, вижу 3 взрослых человека. И здесь почему-то 2 человека успокаивают другого. Как будто бы 3-й человек в чем-то провинится, и вы будете на это смотреть, либо будете что-то выслушивать. Идет какой-то негатив от 3-го человека. Вот, поэтому здесь я вижу, что вы будете, скажем так, наблюдать за тем, что кто-то будет кого-то ставить на место. Не знаю, но это опять же как близкие идут, почему-то близкое окружение, либо с кем вы будете отдыхать, праздновать, может быть, Новый год. Тут такая ситуация. Также, смотрите, буква «Р» нам говорит о приближении какой-то радости, радостных известий, радостных событий. Я здесь вижу, как бы что ни сложилось, вам настроение никто не испортит. Вы будете настроены на позитив, на оптимистичное какое-то, на оптимистичный исход событий, поэтому здесь как бы кто ни старался, вам настроение не испортит. Вы будете держать, как говорится, нос выше,
И это вам поможет избежать каких-то таких вот неприятностей. Скорее, тот человек, кто вам захочет помешать, навредить, как-то подковырнуть, он сам же попадет в свое болото. А вы будете жить и наслаждаться жизнью. Вот это вот я увидела. Очень такая необычная у нас отливочка получилась. Я всем желаю только радости, хороших событий и хороших новостей побольше в вашей жизни. Пока-пока.